мы поговорим о некоторых вопросах, связанных с проблемами, с которыми сталкиваются большинство медицинских работников, в том числе и медсестры, при проведении вакцинации. О методологиях и правовом регулировании мы говорили на прошлых вылях. Я думаю, что у нас состав участников, в общем-то, основной костяк тот же, поэтому повторяться мы не будем. А мы сегодня рассмотрим такой интересный момент, как постоянные скандалы и споры между медицинским персоналом и теми родителями, которые относят себя к антивакцинаторам. Большинство споров крутится вокруг того, что нас якобы принуждают, норма закона нарушает права и так далее. На самом деле, если копнуть чуть глубже, да, немножко уйти в философию, то, естественно, возникает вопрос классический, философский, в общем-то, что было первичное, яйцо или курица. А в приложении к вакцинации для меня этот вопрос звучит примерно так. Что было первично? В общем-то, норма закона, которая установила обязательность самой вакцинации, или же на самом деле реальная доказанная научная эффективность, которая в дальнейшем превратилась в норму закона, обязывающая родителей, ну и за детей беспокоиться, и о самих себе не забывать, естественно. Значит, если обратиться к истории развития самой вакцинации, да, а такой способ толкования норм права абсолютно э, существует, он называется исторический способ толкования, то изначально у нас есть научно доказанная опасность заболевания. После этого у нас есть научно доказанная эффективность применения вакцины в борьбе с этими заболеваниями. И только после этого уже появилось требование закона об обязательном вакцинировании. Соответствующая норма – это статья 12 закона Украины о защите населения от инфекционных заболеваний. Там четко написано, что профилактические прививки против целого ряда заболеваний не у вас на экране являются обязательными. Да, безусловно, его родители есть право написать отказ. Это право базируется на статье 8 Конвенции о защите прав человека и основных свобод. Но штука в том, что само право на отказ никоим образом не меняет требования законодательства об обязательности вакцинации. То есть, например, у медицинского работника есть обязанность да, регулярно проходить медицинские осмотры он имеет право отказаться. Это его законное право. Но просто после этого отказа его работодатель не должен допускать к работе. Законно. Абсолютно. И право есть, и обязанность, и следствие отказа. Точно так же закон установил, что в статье 15, что если родители, собственно говоря, воспользовались своим правом на отказ от вакцинации, то наступает следующее последствие в виде санкций. Недопуск. К посещению медицинских заведений. Но, однако, несмотря на прямые нормы закона, родители все равно тащат своих деток в заведения, поскольку их там отказывают, они приходят со скандалами к медицинским работникам, стучат ногами и руками, угрожают всяческой ответственностью, рассказывая о нарушении разнообразнейших прав. Значит, для того, некоторые работники очень нервничают, особенно когда их Пугают ответственностью, включая уголовную, рассказывая про дискриминации и все прочие прелести. На самом деле бояться тут ничего не, не нужно, потому что у нас, естественно, вся наша теория базируется на судебной практике. И вот что говорит нам, допустим, по этому поводу Верховный суд это одно из первых постановлений 2018 года, как раз если вы помните, основная война волна началась именно с января 2018 года когда Мос и Кабинет Министров вдруг вспомнили, что у нас есть законодательство, есть обязанность вакцинироваться, и напомнили об этом, и детей перестали пускать в школу. Это была первая волна. Значит, это решение является базовым сегодня в работе по защите медицинских работников от претензий антивакцинаторов. Значит, на что ссылались в этом деле сторонники отказа от вакцины и требований посещать школу без вакцины? Первое, как вы видите, это соображение безопасности, поскольку они считают, что вакцины вредны. Наличие факторов детской смертности после вакцинации, об этом мы регулярно слышим, правда, еще не видели в таком количестве, во всяком случае, о котором рассказывают религиозные убеждения, ну и прочее, прочее. По этому поводу они считали, что есть нарушение международного законодательства, о котором нам также пишут длинные письма. Нарушение права на образование, ну и любимая в последнее время дискриминация. Всему этому Верховный суд дал оценку. Он написал, что задачей государства является обеспечение оптимального баланса интересов между правами ребенка как на образование, так и интересами других детей на безопасную среду получения образования. И что мне особо понравилось, я писал в свое время статью еще до этого решения. И вот фактически суд повторил все мои доводы, которые я излагал в своих публикациях о том, что право конкретного лица ограничено социумом и не может вот интересы одной личности быть противопоставлены интересам социума. И в данном случае интересы коллективной безопасности безусловно доминируют над интересами одного ребенка. И в интересах именно защиты прав большинства существуют и ограничения по допуску невакцинированных детей. Это конкурирующие интересы, и их необходимо сбалансировать. Суд сослался на статью 15 и указал, что без соответствующих заключений при отсутствии вакцинации ребенка невозможно допускать и отказываясь в предоставлении лечебной комиссии записи рекомендовать к посещению, собственно говоря, государственные органы действовали в пределах законодательства. И отсутствуют признаки противоправности отказов в посещении соответствующих учебных заведений. В конце 2018 года также появилось интересное постановление Верховного суда за этим номером. Оно интересно тем, что в этом постановлении Верховный суд сформировал, сформулировал, точнее, позицию свою, э, указал критерии, согласно которым вакцинация считается проведена правильно. То есть после вот, соблюдения всех этих условий, которые сейчас у вас на экране, я их повторять не буду, чтобы не тратить зря время, вам этого достаточно, чтобы ваши действия не признали халатными. Обратите внимание, что этот список является исчерпывающим, но и обязательным вместе с тем по каждому пункту. Поэтому и врачи, и медицинская сестра, которые осуществляют вакцинацию, должны обязательно соблюдать эти критерии. Вот в данном деле, к сожалению, эти критерии соблюдены не были и была признана врачебная халатность по проведению вакцинации. Следующий этап начался у нас после вот этого решения Верховного суда. Буквально через год после первого Такое впечатление было, что, собственно говоря, первое решение Верховного суда прошло мимо, и в среде антивакцинаторов оно вызвало просто бурю неугодования. Сразу же пошли гневные комментарии, споры в социальных сетях, опять волна очередная. Хотя я не понимаю, почему, потому что в 2018 году, в начале года, аналогичное решение Верховный суд уже выносил. Но вместе с тем, Позиция Верховного Суда с тех пор не поменялась. Они подтвердили в 2019 году все те доводы, которые излагали в постановлении 2018 года. Вот. Но, видимо, антивакцинаторы пропустили первое решение и весь свой гнев выплеснули на второе. Значит, в этом году я принимал участие непосредственно в споре с антивакцинаторами. В суде сейчас кратенько расскажу о замечательном процессе. Я представлял Департамент охраны здоровья Одесской областной администрации. Вот у нас была, есть такая в Одессе организация ⁇ Вакцинация свободной выбора ⁇ Они обжаловали решение, в котором устанавливались рекомендации, давались по поведению соответствующих органов образования и медицины при наличии отказов родителей от вакцинации. Один из доводов был в том, что наказ якобы обязывает да, кого-то что-то делать. И они считали, что именно этим приказом установлена обязанность недопуска. Вместе с тем, когда мы в суде исследовали доказательства, я попросил представителя антивакцинаторов показать в приказе, вот его выдержка в пункте втором, как они говорят, где есть слово ⁇ «обязанно». К сожалению, мне не смогли показать этого слова судья тоже долго вычитывал этот приказ, никакого слова «обязать» там не было. То есть мы сталкиваемся в очередной раз уже в суде с враньем, которое, к сожалению, постоянно сопровождают все дискуссии с антивакцинаторами в данном случае. В общем, получилось все как у Баугакова. да? Это так называемый случай вранья, Следующий, естественно, довод, который они не применули упомянуть в своей мысли, который мы рассматривали в суде, это ограничение права на образование. Но ну, опять-таки здесь мы возвращаемся к конкуренции норм об обязанности получения бесплатного образования. С одной стороны, норма Конституции, с другой стороны, у нас есть статья 3 Конституции, которая гарантирует, что жизнь, здоровье человека является наивысшей социальной ценностью. И, естественно, все остальные права, которые предоставлены Конституцией, реализуются исходя из важности именно охраны жизни и здоровья. И это абсолютно правильно, потому что право на образование одного человека не может вредить право на жизнь и здоровье всем остальным, которые присутствуют с ним в одном учебном заведении. Следующий критерий, который мы в суде рассматривали, это дискриминация. Любимый в последнее время довод. Нас, у нас дискриминация нарушает наши права, ущемляет. Ну, на самом деле, у нас есть закон, соответствующий о запрете дискриминации, дано легальное определение, что такое дискриминация. Обратите внимание, я внизу выделил, что дискриминация не является случаем правомерного ограничения прав лиц. В данном случае есть практика и Верховного суда Украины, и практика Европейского суда по правам человека, который почему-то все пытаются игнорировать, ну все, я имею в виду, противники вакцинирования, где четко написано о том, что государство имеет право в интересах социума и общества обязывать лиц проходить определенные процедуры, в том числе и вакцинации по защите от инфекционных заболеваний это стратегии государственной безопасности. И в данном случае устанавливая такие обязанности, никакой дискриминации на самом деле нет. Замечательный довод, который тоже прозвучал в суде, ну, во всяком случае, для меня впервые, может, кто-то его слышал, позиция сводилась к тому, что поскольку в законе об образовании и в других законах, кроме закона о защите от инфекционных заболеваний, не содержится запрета на посещение невакцинированных школ и садиков, то значит, он применяться и не должен. Я понимаю, когда это, допустим, там, не очень грамотные с юридической точки зрения граждане на базаре или на детских площадках распространяют такие доводы. Но когда адвокат, который прошел квалификационные экзамены в суде, придерживается такой позиции, это абсурдно. На самом деле, если вы сталкиваетесь с подобными видовыми, вы должны четко понимать. Для того, чтобы запрет существовал, и вот эта норма достаточно, чтобы содержалась хотя бы в одном законодательном акте. Не нужно, чтобы эта норма гуляла из одного закона в другой, из другого в третий. Нигде не написано, что э, норма о том, что ребенку запрещено посещать школу без вакцинации, должна содержаться минимум в трех законах. У нас вполне достаточно одного закона. И такой закон, как мы уже знаем, это статья 15 закона о защите от инфекционных заболеваний. Еще один прекрасный довод, с которым мы столкнулись в суде, это довод о том, что директора школы садиков, неуполномоченные законом якобы не допускать детей к занятиям без прививок. Тоже чудесное, с моей точки зрения... Пане какие-то проблемы у вас с интернетом? Сейчас мы вас не чуємо. У угу. вас есть, слышу и вижу прекрасно. Угу. А вы трошки были проблемки. Продолжите, продолжите, пожалуйста. Слышно? Да, хорошо, да, да. Угу. Ага, хорошо. Значит, так вот, принцип, который правового регулирования, да, он основан на технике написания законодательных актов. И ситуация заключается в том, что не обязательно в законе описывать конкретно директоров школ. Сама по себе норма, так как она сформулирована, уже обязывает этих должностных лиц не допускать. Например, представьте себе Уголовный кодекс. Да? Там, во-первых, не написано, что запрещено воровать. Там установлена просто ответственность за кражу. Не запрещено убивать. Написано ответственность за убийство. Но с точки зрения юриспруденции, санкция, установленная за такие противоправные действия, и является запретом государства на их осуществление. Точно так же и статья 15 работает. Поэтому от того, что там не написано прямо про директора школы или заведующего садиком, это не означает, что они не должны ее выполнять. Это довод абсолютно абсурдный и надуманный. А вот это довод, который прозвучал в суде, ну, на мой взгляд, это вообще на уровне цинизма полнейшего. Смысл был в чем? До 2018 года, понятное дело, ходили все подряд. Вакцина и без вакцины, неважно, всех пускали. Потом, естественно, государство об этом вспомнило, как я уже говорил, и перестать пускали. Так вот, позиция антивакцинаторов в суде была такая. Ну, раз нас уже допустили без вакцины, то, извините, вы не имеете права нас больше не допускать, вы должны ходить и дальше. Смысл в том, на самом деле, этого довода, логическая его ущербность заключается в следующем – Нельзя незаконным действием, а допуск невакцинированного ребенка являлся незаконным и до 2018 года, потому что норма существовала и ранее, а дискредитировать и поставить под сомнение законность недопуска, потому что недопуск – это обязанность, и она не имеет срока давности до момента предоставления соответствующих документов. Поэтому то, что невакцинированных перестали пускать, это абсолютно законно. То есть соответствующие должностные лица исправили свои ошибки. Ну, да, еще один довод, который гулял по сети, о том, что решение Верховного Суда, ну, в том числе 2019 года, которое всех их особо разозлило, это не решение, которое касается их, Потому что это решение якобы по конкретному делу, а у нас будут другие дела, и на это решение давайте не обращать внимания. Слышно, да? Да, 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 да. Все Хорошо, спасибо. Потому что я смотрю мало. Ли. Так вот, это еще один пример юления и попытки исказить информацию. На самом деле любое решение суда, что верховного, что европейского, это решение суда по конкретному делу в конкретных обстоятельствах с конкретным кругом лиц. Но из частного всегда делаются общие выводы, которые применимы по конкретной категории дел. И в данном случае два решения Верховного суда и 18 -го года и 19 -го, сформировали правовую позицию, то есть прецедент создали. И эти правовые выводы сегодня прекрасно используются судами Других инстанций и более того, не просто используются, они обязаны в законе написано учитывать правовые выводы Верховного суда по аналогичным делам, дабы судебная практика была сформирована идентично. И в, в одинаковых делах не принимались абсолютно противоположные решения. Поэтому этот довод, который понятно, почему он возник, по той простой причине, что антивакцинаторство это вера. А любая вера не должна колебаться среди своих адептов. И когда на всю страну заявили, а вот же решение Верховного Суда поставило точки над «и», все, что им оставалось делать, сказать, ребята, вы в эту сторону не смотрите, потому что это решение вас не касается, у вас будет свой спор. Ничего подобного. В этом деле, собственно говоря, суды сослались и на решение Верховного Суда, как на прецедент. Ну, это, по этому доводу я даже ничего не успел сказать, потому что судья все сказал за меня, грустно посмотрел на адвоката, спросил, есть ли решение Конституционного суда о признании этой статьи неконституционной. Адвокат, естественно, сказал, что такого решения нет, но там, в общем-то, дискуссия и закончилась. Ну, как результат, двумя решениями судов в иске было отказано. Поэтому не надо бояться угроз никаких мы действуем в рамках правового поля, наши действия абсолютно законны, а то, что кому-то не нравятся последствия их собственного выбора, к сожалению, мы за это не отвечаем. Люди об этом предупреждены, они знают, в каких ситуациях они окажутся, если сделают тот выбор или иной. Поэтому стоим на своем, потому что иного выхода у вас нет, такова норма закона. Если есть какие-то вопросы, с удовольствием. Да, конечно. Так, есть один. Я его прочитаю на мой оригинал. Есть ли случаи в Украине о привлечении родителей к ответственности из-за отказа вакцинировать ребенка? О, это очень болезненная тема. Я к ней пытаюсь подобраться, написать статью. Проблема в чем, смотрите? Это тема такая социальная, с точки зрения закона. Получается, родители несут всю полноту ответственности за все последствия своих действий в отношении лечения. Более того, врач обязан уведомить органы опеки и попечительства, если родители отказываются дать согласие на применение методов диагностики и профилактики лечения при условии, что врач прогнозирует тяжелые последствия для ребенка. Потому что здесь возникает конфликт интересов. Но на практике врачи не уведомляют потому что и без того ситуация крайне напряженная. С точки зрения судов я таких практик пока не знаю, но думаю, что очень скоро она должна появиться, потому что возникают, естественно, проблемы профилактического характера. Если ребенок заболевает, то дальше возникает вопрос, почему. Единственная проблема ⁇ доказать что вакцина помогла бы, потому что, к сожалению, у определенной категории лиц, как врачи знают, нет иммунного ответа на, на вакцину. И вот тут, конечно, есть ситуация непростая в доказывании причинных связей. Но концептуально, да, безусловно, я думаю, что правовая мысль судебная к этому подойдет. Просто должно пройти какое-то время, чтобы и суды начали это воспринимать правильно. Ну и сами медицинские работники начали отправлять соответствующие обращения в службу по контролю за действиями родителей в данном случае. Дякую за відповідь. спасибо дякую за підтримку, що були з нами. Залишайтеся. А ми продовжуємо. Да, всего хорошего. До свидания.